З указу президента України про відзначення державними народами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присяги, постановляють. Нагородити орденом за мужність третього ступеня полторака Микола Миколаївича, старшого солдата 131-го окремого розвідувального батальйону оперативного командування Піли. Нагородження проводить командир роти. капитан Александр Леонидович Омельчук. Я благодарен, что командование батальона, командование Питока, а также наш главнокомандующий не забывает заслуги наших солдат. И хотел бы воспользоваться этим моментом, что здесь есть журналисты, обратиться к мужчинам обратиться с мужчинами, извините, представлю, с тем, чтобы они понимали, что кроме них никто наших женщин и детей, извините, женщин и детей э, не сможет защитить. Я увлекся своей, историей своего, своей, своего рода. Таким образом я выяснил историю Украины. И я увидел картину, то, что у нас происходит сейчас. Я понял, что это происходит. Поэтому я понимал, к чему это ведет. И я понимал, если придет Путин. Мне собрать придет свою семью и, как беженцы, скитаться по домам, по хатам, там, вначале там, в Овскую. Я с жене, когда уезжал, когда в часть уходил, я жену проинструктировал. Я сказал, не дай бог, если сюда зайдут, я говорю, ты не, не надейся на то, что ну, как-то само собой решится. Я говорю, прежде всего, говорю, сдадут, есть кому, короче, сдавать. Поэтому я и поехал, чтобы остановить их там. Я дважды был на Майдане. Первый раз я приехал еще в декабре это когда, по-моему, декабре, я точно не помню, когда студентов побили. Я первый раз приехал, там неделю пробыл, когда я увидел, что там пытаются отбеливать, я не буду там говорить о личностях, отбеливать некоторых политиков. Я ребятам сказал, извините, я сюда приезжал не для того, чтобы они тут свои дела решали мозги народу промывали и я уехал оттуда. Если я первый раз добирался сам своим ходом, то второй раз вот с ребятами они там организовали туда-сюда, пытались добраться нам до майдана. Мы три же, три жили, четыре жды выезжали нас на блокпосту в Одессе здесь на Киевской трассе обратно возвращали, ну понимали куда мы едем пока не сообразили, что можно на турецких этих Гюнсел. Да, их не останавливают. Там видать было указание, чтобы их не трогать. И, то есть указание до этого. Они же не думали, что мы могли проехать, поехать на дорогостоящих маршрутах. И без проблем, короче, добрались до Киева, вышли чуть раньше, чтобы понимали, что понимали, что если мы доедем до автовокзала, нас там встретят. Мы вышли раньше, там на, авто, на метро перешли. Ребята молодые, тут одесситы. Помню, я в шоке был, конечно. Я там замаскировался, у меня вообще не понимал. Маленькая сумочка, а те с битами. Таким образом, мы попали на Майдан. Я там уже попал в эту спильную справу. Вот то, что вот это Министерство юстиции захватывали, Министерство ПК, Хотя я, я оборонял Министерство ПК удивительно, от своих же, грубо говоря. Ну там, это политика, я по сей день не знаю, кто там прав, кто не прав. Мое дело ну, — отстаивать то, что я отстаивал. И был на Майдане. Я с Киева уехал 19 числа. Я не, до конца не досидел по одной простой причине я уже видел, к чему это идет. Я понимал, что по своему характеру я буду впереди. Я понимал, что это хреново может закончиться. И я не хочу, чтобы мои дети там выросли без воспитания. Знаешь, папа герой, а сын наркоман. Я ребятам сказал, говорю, пацаны, кто как хочет, кто как хочет, пускай думает но 19 числа я уехал. Это было тяжелое э, решение для меня. Оно потом сказалось на всей дальнейшей моей жизни. Ощущение, ощущение вины. Перед теми ребятами, когда я узнал, что сколько погибло. Я уже я 18 уже это видел все. Я увидел, сколько погибло. Я, говорю, я уже понимал, к чему это шло. И понимал, мне не стоит там оставаться, потому что я, я, я знал, с чем это закончится. Я говорю, с ребятами попрощался, уехал. Ну и практически вот как, как началось, я сразу пошел на фронт, потому что я прежде всего чувствовал вину перед теми ребятами, которые погибли. Я, я знаю, что я точно знаю, что я принял правильное решение. Я э, пошел в часть, когда я устроился, я сразу пошел в разведчики. Когда раз, разведчиков э, расформировали, там неважно почему, я пошел в снайпера. Снайпера уже понимаете, их в плен не берут. Когда мы попали в зону АТО, я был в стрелковой роте. Я перевелся, попросил, чтобы меня перевели в первую роту. Это рота, чтобы вы понимали, которую каждый день, и не только каждый, по несколько раз в день крыли артиллерии, артиллерии. То есть Это была самая горячая точка. По новостям это практически каждый день на тот момент об этом говорилось. Потом по дембелю я перевелся В отдельно разведывательный батальон В глубинную разведку Ну говорю, это Сказывалось все Опять же, снайпером-разведником Там же я перевелся В легендарный Не преувеличиваю Легендарный взвод черепахи Его в секторе М, Все руководство знает это люди, которые, чтобы вы понимали, когда я был в 18-м батальоне, мы в одной зоне работали. Мы стояли на передовой, а с той стороны бои идут постоянно. И мы предполагали, что это русские сепарами ну, воюют. Вот когда я уже перешел в 131-й потом к черепахам, и когда понял все это, что там это, это, грубо говоря, наши же ребята все это время лупили их, лупили и лупили. И красавцы, просто красавцы, я вам говорю. А почему черепахи? Откуда берутся это... названия? Сейчас объясню. Это наш командир взвода, черепаха. Там смешная ситуация, он, вот, недавно я с ним встречался, он рассказал, как он получил это название. Он, он в туалете задержался. Ну и ему товарищ сказал, что ты как черепаха. Ну и вот оттуда и пошло. Мы с товарищем, помню, первое время, месяц в этом батальоне, пока он строится, пока людей нет, там такой бардак был, мы поняли, что там делать нечего написали заявление, чтобы нас перевели в другой взвод к черепахе. Они каждый божий день работают. Каждый божий день работают. Ребята просто красавцы. Я говорю, и с умом подходили. Они что сделали? Они... Мы ездили, короче, вызывали на себя огонь. Вот я, Димитриев, Саша, КДС, он сейчас командир роты, ребята на, на, с бардака, И мы приезжали, там занимали позицию где-то там в посадочке, лупили по их позициям прицельно, то есть не просто там вызывали огонь там стрельбой, а то есть так, чтобы забрать пару ч... противников, грубо говоря человек нельзя, людей нельзя убивать, а противника можно. И они там пока собирались, или выезжает техника, или еще что-то. Другие ребята со стороны лежали и туром лупили. И так мы сделали несколько раз, и после этого мы на своей технике по ихней зоне спокойно ездили. Они боялись просто нос выяснуть. даже когда были крупные операции, у них техника, вот, э, там, радиоразведка нам долаживала, говорит, техника их выезжала, а потом останавливались и дальше, боялись, что это мы их специально вызываем на этот. И таким образом я говорю, это была наша, наша земля полностью, не то, не то что там именно наша. Ранение. У нас готовилась э, э, достаточно серьезная операция, и мы решили сделать подготовку, зачистить все посадки от секретов, ну, повыгонять их, чтобы они не могли выявить то, что когда мы будем проводить операцию. И поэтому мы пошли зачищать посадки. С АГС их вначале позачищали, потом пошли Пеши, все. И грубо говоря, я практически все мины поля знаю. И, и говорю, не буду в подробности вдаваться, потому что у меня следующая работа. Молодой человек у нас там, он не с нашего батальона, он с добровольческих батальонов мы всегда сотрудничаем все ну просто бегал по этому пиному полю, хотя я подозревал, что это минное поле, и ну, я сделал шаг в сторону. там был, хотя был разрыв, мы, мы думали, что это от нашего АГС, мы думали, что там оружие валялось, мы думали, что мы подстрелили врага, там в догонку ему бросались, хотя вот через посадку уже их позиция, там очень много техники стояло, мы в догонку думали, ну, ну Видимо, берц валяется, думали без ноги, сейчас догоним, далеко не уполз. Пробежались и уже обратно возвращались. А этот молодой человек хоть ходит сюда по минному полю, туда-сюда, туда-сюда. Это оружие собирает, там то, все. Но их никто как-то так с головы. И я говорю, сделал просто шаг назад. Я так подошел, помню, к этой воронке, так повернулся, сделал шаг назад. И все. Я еще по ходу руководил, но он так и на есть, руководил своей эвакуацией. Я говорил, кому что делать. Не, ребята без проблем быстро наложили мой товарищ, мой друг. Сразу же наложил. И это все происходило на Минополе. Наши ребята потом, это через месяц, это Минополе разминировали, чтобы вы понимали, там пять рядов мин. И ребятам, мы два ряда прошли, и ребятам нас, меня вытаскивали еще через три ряда мин. И получается, по выезду когда меня уже вывозили, посадили в машину, помню, приехали на наши позиции, 37-й стоял, там медик выбежал. А я уже знаю, понимаю, что я очень много крови потерял. Я ему говорю, а давай мне капельницу ставь. Я вообще, это моя ошибка. Я должен, я проходил курсы по медицине. И я знал, что нужно иметь, чтобы вены не упали, когда много крови. Потому что потом врачи тяжело им попасть в вену. Надо сразу жидкость, я не помню, как она называется, к сожалению, организм наполнить. Я говорю, есть, тут смотрит на меня, как баран. Я говорю, понял, говорю, садись в багажник. Я, получается, на сиденьях развалился. Туда в багажник ногу закинул. Ну, чтобы на высоте нога был. Говорю, садись в багажник, там делай, что надо ребята по рациям вызвали медиков с 37-го, уже не приехали на таблетки. Я понимаю, что это адреналин. То есть я даже смотрел по съемкам, я полностью холоднокровный был, четко рассчитывал. Я говорю, когда подорвался, у меня там на доли секунды в ушах зазвенело. Я хотел встать на вторую ногу, Понимал, что не стану, так поднял себе ногу, то есть я не упал, поднял ногу, увидел, что у меня висит там кость и упал, хотя это глупость Сделал, что я упал, я мог на мины упасть. И, и просто упал, ребята быстро наложили, вот так, но чтобы был шок, близко не было шока, я не знаю почему, ну и как, как не знаю почему, адреналин, адреналин компенсирует все это там не было таких проблем, то есть все четко было. Я уже, уже, тот, я уже начал сознание только терять перед уже самой больницей, я уже начал отключаться. Оказывается, вот эта воронка, которую мы видели, в 2 часа ночи морпех подорвался наш, я с ним в одном и том же госпитале лежал, и вторую воронку сделал я. Чтобы вы понимали, у нас армия достаточно сильная. Сейчас много не можем рассекречивать. Люди пускай знают, что бояться нечего, но мужики не должны понять, что мы должны быть там. Путин говорит, только единственное может сдержать, не Европа. Я уже повторяюсь, не говорил об этом при Не Европа, не Америка. Только дух армии, ну и соответственно количество ее. Ну и вооружение. Я понимаю, на свою посаду я не могу. Я понимаю, что я там уже не смогу ходить с ребятами. Я это все хорошо понимаю. Сейчас просто появилась посада, достаточно та, которая для моих амбиций, то есть для самолюбия, и на той посаде, на которой я знаю, что я действительно принесу пользу для страны.